Ну вот, пока еще думаю, что это самое. Ну, ну давай. Кого приколоть? Дядя да. Слава, привет передал тебе. Дядя Слава, блядь, бедный, зубы золотил уже и подавил. Да. Дядя Слава. А ты тоже... В жопе такой. Слушай, а что, ты считаешь, что надо на Луганск не перебираться, да? Ну, я не знаю, не, лучше на Россию давай сразу. Переключайся на Россию и будем разговаривать, а хоть там а обвешался ну, непонятно ну, чем можно, а, да, да. точно на Россию надо будет переключиться слушай, это да, реально и тогда, и тогда мы еще может как-нибудь поймем а так не хуй, я мы тебя не поймем нет? да, а что, что ты хочешь что? Чтоб... а что тогда с флагами делать, прикинь, я на Россию переключусь, а флаги да нахуй а, нахуя а ты не магитарь, пишешь, ты? блин, такой солидный мужик да. магитарь, ну давай давай, ладно, спроси деда, что-нибудь да. Или тебе тоже? Ты тоже дед, не? Блин, там мы, наверное, одного возраста. Я 62-го, а ты какого? О, а я, блядь, 59-го. Почти что один. Почти что. Тут как-то. Тут как-то. А как тебе угораздило вот это с костылями? Да, раз... это, да я тебе в прошлый раз разговаривал. Да так вроде Обычно. не рассказал. Ты мне, ну как не рассказал? Шел, упал, подскользнулся, гипс, нахуй, А лалет нахуй, снег кругом. А, ты контрабандный товар переносишь на ноги. Да, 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 да. От, от подъезда, да, от подъезда до магазина пошел. Чекушки, блять. чекушки носишь, ты в этот, в костыль заматываешь. Э -э -э, не, не, да. у вас же сейчас да. не разрешают торговать. какие чекушки? Пошел до магазина за пол литра, блядь, подскользнулся, упал. Так нахуй, в 9 что? же, после девяти уже ж не дают, да, там или как? Чего? Ограничение времени, да, сейчас? Или нет? Не, нет. Ну, я не знаю. Я после 11 не хожу. Ну, ты не бухарь, я вижу. Или Бухарь, конечно, карту как ты Побухиваешь, да? Слушай, а скажи мне, вот как так случилось, что вот так вы рекламировали, рекламировали <с> эти С-300 свои? Вроде такой он, как там его называли, Блин, Анало, да... аналогов. Да ты такой вопрос задаешь. Деду, аналогов я не... нет или аналогов. Я не, пони... я вот. не понимаю, С-300, ты про что? Ну это ж ракеты ваши, вот эти, противовоздушные. О, а я думал, ты, о, блядь, нет, блядь, про чекушку 300 граммовую. Ну да что блядь. ты все о водке, господи? Ну, ты же не алкаш. Ёб я блядь. тебя спрашиваю, серьезные <с темы. Я тебя серьезные темы спрашиваю. Бывает 300, 350, у вас бывает. А это С-300 ваши, блядь, и этот израильский Самолет пролетел, разбомбил и спокойно улетел. И никто его не заметил, никто ничего. Что-то С-30 опять обосрал. Это когда было? Вчера? 24-го, блядь. Ну как так? Вот это, я не знаю. А теперь Турция не хочет покупать ваши С400. Ну, это не знаю. Путин договорится с Эрдоганом. А, тогда тут договорняк вопрос. Тут нет. Или с Порошенко договорятся они там. а чем? Ну а чё Порошенко, прям наш агент, нахуй ты что не знал. Нифига себе. А ну расскажи, Вон, да. Ну а кто вам страну валит, блядь. Порошенко валит, блядь, по приказу Путина, нахуй ты что, не знал. А, да это нас Порошенко все... по приказу Путина у вас обвалил рубль в два раза, нет. да? Вот, не по поссорил вас со всем миром, да. что никто не здоров. Да отец, подожди да? ты, ты слушай, нет. нет ты. А Порошен... Путин Порошенко... Путин попросил Порошенко, чтобы Порошенко выбил на вас санкции. Да, и Порошенко да, да, каждый да. раз санкции вам выбивал. Да Украину, блядь, опустил, ниже принтуса, блядь, и Да, блять, да, все, да, опустил, ниже И еще на пять лет договорили, Порошенко, еще пять лет. А вы сдохнете, если он еще пять лет будет. Сдохните, ну, конечно, мы постараемся, чтобы... Так он, нам нужен, Нет, вы чтобы... только если вы, вот, если вы захотите, да мы так он там нужен, нам нужен, нам, нам, нужен там, чтобы чтоб 5 пять лет побыл. Блядь. Слушай, мы оставим. Ну, блядь, вот, вот, ну, ну, я... Я... ну, что Блин. делать, если вы просите? Сто процентов, ёпта мать. У вас там, говорят, не оставим, ну, а, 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 а мы говорим, оставим. Будет потрошенка ваш, блядь. Блин, ну, мы придется выбирать его. Вот я сомневался, сидел колебался, думал, кого выбрать. Но Мне вот как бы и Тимошенко вроде ничего, и Мураев. Вот Мураев, тебе нравится Мураев? — О, да, слышал. Нормальный пацан. — Нормальный, да, тоже. — да. Гнет палку не туда, куда надо. — Не туда гнет палку? — Не, он хочет сам по себе, блядь. Ну так не бывает, нахуй. Надо или подрасти, или под американами. А, или под Россию, или под Американ. Да. Ну, а... я теперь... А Мураев ваш сказал, говорит, ни под кем не будем, блядь, стелиться. Нахуй". Слушай, я теперь колебаться не буду. Я теперь буду за Порошенко. Вот ты как сказал. Да, правильно, правильно. Все правильно. Прав молодец, молодец, слушай. Это самый лучший... Себе. Самый а... лучший... Кандидат... Самый лучший кандидат для России, блядь. Самый лучший кандидат, правда? Да, Россия, еще он ее развалит, а потом ее подметет под Смотри, с 2014-го он начал, и у вас уже такая жопа. А Если он еще поддержится, ну, а, ну хотя бы один срок. У вас ну 50... подожди, 5 да. лет побыл. Да. Крым забрали, Донец да. забираем, блядь. Еще 5 лет нахуй, блядь. Нет, Крым же Забир... забрали перед перед ним. Слушай да, сюда. еще 5 лет пополнить, забираем. Чернигов, Николаев, Харьков, Запорожье, ага. блядь. Ага. А вы на ту сторону не правы, пиздец. Помнишь, как Жириновский... Понимаешь? Думаешь? Так у вас не столько денег не хватит, столько... Не, вас, а вас ты столько. помнишь, Жириновский что сказал? Слушай, все, у блядь, вас все. не хватит столько денег, чтобы столько мостов построить. Вы и так еще Крым, опять, мост. Еще... Вы в Крым мост не можете построить, а еще вам строить в Харьков, в Донецк, да, а, а ты был, а ты ездил в Крым? Нет. Да боже упаси по такой ебанутой Москве. А меня меня записали, блядь, Крым поехал, блядь, не подумал нахуй, пиздец. Что, серьезно? Да? Теперь в Киев, сестре, не могу съездить. Слушай, а за что тебя вот это? За то, что вот это переносишь контрабанду в ноге, да? Не, как раз в Киев поехал, мост поглядеть, блядь. И меня записали в миротворство. Вот ты придурок. Ну кто же ездит в Киев, мост смотри. Я в Крым ездил. Надо было в Крым. Я не в Киев ездил. Крым ездил, мост посмотреть. Все, ты попал, блядь, в сайт миротворства. Вся миротворец, блядь, Порошенко мне записал, блядь, теперь к сестре не могу съездить, нахуй, А живет. где сестра? В киеве, киеве живет, блядь, белый белом О, цирком, сестра, мах. как белый человек в Киеве живет. А ты как, ну, Что ты мах. сидишь вот здесь, ехал бы к сестре. А я теперь, а я не могу съездить. Сказали, гадок, подожди, как 60 исполнится, так Да поеду, ничего страшного, приедет, отсиди нормально, выйдешь и все, будешь свободен. Ну, человеком. После 60, Чем ты вот, вот так сказали, вот сидишь не... всю жизнь в этой тюрьме, то лучше там отсидишь. После там, 60 вы что? Слово да. не держите. Сказали, как 60, так хватать не будем. Или как? А что тебе возьмешь? А тебе, тебе уже есть 60? Вот, на тот год будет. Май месяц поеду, блядь. Ну, До мая не могу. Ну вот тебе дождешься мая месяц и поедешь как раз. По типу. Ну, ну, я да. про то, что я да. говорю. Вот, вот так хоть А что с... ты переживаешь тогда? С Сестру проверю. Сестра молодая еще, доживет. Не, nee, больше меня на 10 лет. 70. Ох, блин, ну ты тоже не сиди так, мосты ездишь ты смотри. К сестре лучше Чего? Поехать. Ты едешь на всякую хуйню. Ну, надо тебе тот мост. Ну, ну надо было интересно. Да нафиг он тебе нужен. Сейчас вот Крым присоединится обратно к Украине, он станет украинским мостом и все. Тогда поедешь, ну. посмотришь. Это, Это когда будет? Когда? Ну, я думаю, в ближайшее время. Это недолго. Ну, с 5, 10, 15. Блять, мы не даже. А мне, это блядь. ж, что ты, ты так считаешь какими-то путинскими мерками? Не, у нас быстрее. Не, ну ты, может, доживешь, а у я... У нас он блядь, год, да? два, три, и армия восстановилась. То, что люди восстанавливают по десятилетиям. Ну, да я не говорю за армии мне пустила армия. Блядь. армия уже капец, ты что? че. И все, уже, блядь, уже хотели наступать, что-то передумали, блядь, не да. Не, не, мы ж, мы ж не оккупанты. Нет. Не, мы же не оккупанты, мы ж не, ну, мы ж иж, не наступаем. Иж... Мне не все не, под... все не потя... наступаем, мы освобождаем свои Вы все подтянули, только хотели вдарить, блядь. Дядя всем сказал. Стоп! И все. Не-не-не, мы же освобождаем свои земли. Сейчас все Они... в зону заняли, что ты не знаешь. Какую? Что освобождают, я не понял. Освобождаем свою землю. Какую? Как какую? Донецкую, Луганскую, нашу землю. Ну, там ну, вообще непонятно, что у вас. Да, Данис... а как же ж непонятно? Ну, где же непонятно? Не, ну, у вас захватили... Уже там, пока... кстати, уже там ваши наклонники тоже кричат, говорят... Что, спецы... у вас, что, у вас, захватили? Крым! Вот идите освобождайте, а дай Данис... а, не, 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 ты не понял. Нет, я нет, тебе да, сколько нет. объясняю, а ты никак не поймешь. Да Крым ты, ты, я... Крым у нас... Так ты слушай, блядь, а тут ты пиздишь. Давай, слушай. давай, Крым да. у нас на спецзадании. А -а Чтобы -а. чтоб, чтоб что... России было еще тяжелее, мы дали ей Крым. Сейчас, блядь, 23% с бюджета Россия отхуяривает на Крым. Построила нам мост. Построила нам аэропорт в Симферополе. И Крым потянем еще. Так тяните, тяните. Вы как натянетесь, насосетесь, сразу потом скажете, что все, мы уже насосались. И тогда Крым возвратится к нам обратно. Понятно. А что ты форму сменил белую на черную? Какую форму? Ну, у тебя были белая шапка, белый кофта, белый на А я как, кажется. бы, с улицы захожу, так сажу. А, это то. Вот. Рабочая, да, сейчас. Да нет, ну как хожу, одежда. Ладно, давай, одеваешься. дай, ладно, по-другому. Можно твой сайт, этот, блог, как его называется? Не, тебе нельзя, ты же на миротворце. Ты Спалишь М -м. мне канал нахер. Мне забанят канал. Ну как забанят? Ты что? Ты же на миротворце. тем более ты дядица, дядя дядя этого тети подсадная ухо. Тетя Сявы, блядь. Тетя Сявы. Ай, безумное чмо, господи, да такое несчастье. Вот нашли себе. Не, подожди, ладно. Вы себе как а найдете, особо, как найдете себе и, идола, как, как Ленин сифилитик. Как, блядь, Сталин дебил, ты блядь. Ты так, вот так, постоянно аху... вы, постоянно. Ну ты, ты, ты живи, херню, ты живи сейчас с нынешнем временем, живи, ёпта. Какой ты там, блядь, Ленина, Хуенина, Сталина, блядь. Ну... ты, сейчас, ты сейчас живешь. Ну, а, а, подумал, Вовка, вообще... а, Вовка, а Вовка что творит? Ну, тоже ж, блядь, как дебил. Какой Вовка? Ну, Вовка. Вовка, какой, Вовка, Вовка. да, это двоечник. А, но, Ему надо было чемодан носить дальше, Вау. и все было нормально. Отдать, ну, ну, он чемодан исправно носил. А сейчас что такое да, занимается? такое она творит. Ладно, будем, двоечник, блядь. наверное, просто. Вы же уроки у него не проверяете, не. блядь. Он... Дво... Двоечник я был. Он ты на двойке блядь. учится, блядь, а вы уроки не проверяете, блядь. Сидите, а ты? сопли ты, А ты отвечу, блядь. А? Вот как вот, вопрос такой простой. Да, давай, чем, да, давай. Чем отличается украинец от хохла, блядь? Ну хахлы это те, что жопу лезут, лежат, э, россиянцам, а украинцы ну. это те люди, которые. Ну за и. Украину, и, да. и какой у вас, и какой процент у вас? Как ну хохлы какой? там какой процент у нас? Да да. Не, ну хохол Ну. И, укра и украинцы. Чем отличаются хахол от украинцев? Я ж тебе объяснил. Ну, вкратце, хохолы это тот, что лежит в жопу москалю, а украинец это тот, кто... Ну, а где а эти крыльный? хохлы? А? А хохлы... А где живут эти хохлы, блядь? А у вас он, блядь, дохерища их на, на России вашей... Не, хохлы где живут? А хохлы ж хохлы, на России. А, в России живут хохлы. Не в России, а на России. как-то Неправильно. Говоришь. Ну, на в Украине, на Украине. В Украине, на Украине. Это мне литературные глаголы нет, не отлично. Не, не, ну подожди, ну вы же должны знать свой язык. Ну что вы, блядь. Да, ну ладно. А, Безрамотность не показывает. При, причем причем при чем приставка. Вы, на. Ну, большая приставка тут. Очень ну, большую да, роль играет, а? да. И ну, правильно говорит так. Я просто, не, не. чтобы ты не позорился а потом, знаешь. А, а когда ввели приставку эту? Когда? Она всегда была, до, 20, до 2014 года была в Украине. Не, не. А потом что-то стало на. Путин такой не, ну, гавкнул. Не, и все, ну, как ну, ты мне объясни, как правильно говорить. В Украине. В Ну да, это же страна, отдельное государство. А, а, а если в нашу страну взять, допустим? Ну... Ну, большая страна, да. Да у вас там непонятно, у вас давай. У вас как бы называется Российская Федерация, а вы себя называете. Не, я тебе говорю, а вы себя называете русские. Да, давай. Давай по-другому, давай. У нас говорят, допустим, ну, приставку мы не различаем, да, У нас, говорят, в Мурманске, правильно, да? Правильно я сказал? Ну да. Во Владивостоке, да, правильно? Ну, как бы да. Я вот ваши Макшанские. Эти... А, не очень а, потом, очень... а потом говорим на Сахалине, правильно, нет? Нет. А, да, ну, а да, да. Да, да. На Сахалине. Ну а -ка. как? Чем разница в или на? А в том, ну, что, что это нет? полуостров. Нет. Ну как? Ну подожди, Украина или в Украине? Что? Остров полуостров? Нет, Украина это отдельная страна. Это вы, вы вы Украине что? В вы, Украине, вы... правильно говорить, да. Она, она Украина... это, это говорят на острове. На, острове. на полуострове. Она, она, а, а у нас говорят на Сахалине. На Сахалине у вас говорят, а у вас вообще хуй знает, что говорят. Ну, На Курилах, ну, да, блядь. вот это да. Там, ну, вот, ну, все запутался. полуостровное, да. Короче, хуйню вы придумали там, блядь, непонятно. У какую. вас, да, у вас в ебенях такое творится. Еще, еще вас разберешь. по Трошенко, блядь, не то придумает. Вы потом будете Слушай, ну, значит, все-таки за него, да? Конечно, блядь. Все, все, все. Вот. Путин, Путин, он. Я вот это колебаюсь, колебаюсь. Видишь, хорошо. Путин назначил, блядь. Там его хотели Американу поменять на на Юльфу, на Юльфу, нахуй. Ну не получится. Она, блядь. Она уже свое свое отслужила, блядь. Бывший, бывший уже не товар, блядь. Понимаешь? Она же... А, а что, она, что она так перепрыгнула? А то целовалась с Путиным, а то перепрыгнула. Ну, она, она бывшая, все, употребление, ну, и все такое, а что, Путин ну, бывшая, бывшая, все. Бывшая Путин, Путин нашел все... себе молодую спортсменку и все. Уже Юль... Да я не про то, я. С Юлей, Юлей все я... краями, да? Я про я про президента говорю, вашего а, опять. Я про нашего. Я про, я про вашего ну, О, двоечника. Бы, бы, бывшая, Юлька уже бывшая, пройденный этап. Она уже по-любому, она. Да ты что? Это Путин будет. Порошенко до конца, он еще не все отработал, нахуй, блядь. схватил, он денег схватил, ему дали, блядь, а теперь должен отрабатывать, блядь. А где же он что схватил? Да и все, а все Фабрику закрыли ему, жлобы, блядь. Даже не да и дали ему, ему до лампочки фабрика, у него там без фабрики. А как до лампочки, нифига себе, фабрика такая была... Да там фабрика, у вас в России конфет нету в магазине, зайдешь. Да я, я, я до сих, сих пор, какая? Какая? я до сих пор, блядь, ем. Ты конфеты ешь шоколадные или нет? Конечно, Порошенко, Потрошенко. Ну, будет, ну так Рошена Ра... же рашена. нету вообще у вас. Как вы теперь живете? Так она... Без они конфет, идут... без шоколада сидите, блядь. Они идут там он, с Украины, нахуй нам с Липецка, Как блядь. они да идут они? с Украины? А ну покажи хоть одну Рошенку шоколадную. Да ёб то есть прям сейчас тебе принесу, покажу. Ну, мне. давай, а ну встань на костыль. Давай, блядь, неохота. Давай, да. название на Это плюс леденцовое. Давай ты в следующий раз подготовишь это. Шоколад. <свят> Поверь. Давай. давай, дядька. Ты давай не не жли, народ, блядь. А не, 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 блядь. не, Ты что? Я что? А я ж ты ж мили, только, блядь! Только блядь. за братские ты... отношения. Братские отношения вот. и все. все. Давай, с Приезжай. новым годом вас. Это ж новый год ваш, да? Приезжай. Год, слава, с вашим Новым годом сейчас Нет. год год Слушай, России, сюда. год свини, ты знаешь, да? Слушай сюда, дядя Слава позвонил. О. Привет передал. Дядя Слава, блядь, ой, господи, не трогай Старый больной человек. Ну, блядь, ну он тебя троллил, а, я не да, знаю. Да, конечно, он как, меня троллил. Как ты обосрался тогда? Его тролль, ты? как с говна пуля. Он только на третий а -а -а -а. день понял, что я не из Донецка. А -а -а. Ваш тетя Слава, Как мой. он, а он тебе обосратый. на третий день? Да, слове. на третий О, день он мне. только понял, что я не из Донецка, дебил. Ну, давай. А я тоже с Луганска, привет. Давай, привет Кобзон. Давай, Кобзону. Да, вот это первый трезвый попался. Блин, сегодня какой-то день. Или это, блин, вот это в Нового года сейчас. Трезвые русские, это вообще, да. Редкость. Конечно, и поговорить не с кем. Ладно, идем дальше. Блин, могу поздравлять, Я что закончил. Сумма Русского Новый год.